знаете, что мне русские рассказали? Причем, не какие-то там русские, да? А такие сами, что не на есть эти патриоты. Так вот, они утверждают, что их не Путин, никто. И Россия никто. И никакой Российской Федерации вообще не существует. А то, что существует, это какая-то незаконная, нелегитимная фигня. И что самое интересное, их за это в тюрьму никто не тянет. Оказывается, так можно говорить, это даже поощряется. Итак, никакой России не существует. Путин узурпатор. Я правильно повторяю за вами, русский Советник Путина заявил, что СССР юридически продолжает существовать, а война с Украиной – внутренний процесс. Да у вас бунт, гражданин Путин. Тебя уже даже твой советник вообще ни в что не ставит. Я представляю, что он ему там советую, чтобы ты застрелился. Бо, ну нельзя, нельзя незаконно занимать чужий законный кабинет в чужом тубе Кремли. Только кто ее настоящий хозяин, это пока, пока загадка. Горбачев? А кто вместо него, Колян? Ну, согласно той конституции с руководящей направляющей ролью коммунистической партии, освободите, пожалуйста, кабинет для Зюганова. Советник Путина Антон Кобяков во время Петербургского международного юридического форума заявил, что поскольку СССР был распущен не тем же органом, который создавал его в 1922 году, съездом народных депутатов, то законная процедура при образовании на его месте независимых государств была нарушена. А значит, СССР юридически существует до сих пор. Это позволяет назвать войну с Украиной внутренним процессом. Так, деми, серпаста-молоткастый паспорт, ну серп и молот, помните? Откоси и забей, главный девиз. Советского Союза. Или пока не спеши цей паспорт доставать, потому что непонятно перед кем ним козырять вообще-то. ну, если СССР был распущенный незаконно, то надо так понимать, создавался он хотя бы законно. Там с законностью его создания хотя бы все хорошо. Примечателен кремлевский тезис о том, что СССР был разрушен незаконно, нелегитимно, чуть ли не предательски. Но возникает вопрос, а сам СССР образовался законно? Разве его создание не было результатом революции, гражданской войны и радикального передела власти, собственности и границ? Або, как Люба говорит, Путин – государственный переворот. И у нас типа случился в 2014 году, и они нам так и не смогли пробачить. От, то у нас в результаті цього государственного переворота в кавычках, формально в стране взагалі нічого не поменялось. Ну просто один президент кудись пропав, на його місце тут же вибрали другого, вибрали новий парламент, потім прокрутили цю історію ще раз і все законно. А, а там же взагалі жесть знесли і вбили законну власть, царя, пішли на цю тему побухати і добухались до того, що ніхто нічого не зрозумів, ніхто нічого не помни. Союз которого не было. Почему СССР оказался фантомом? Во время первого съезда депутатов Советов СССР Михаил Фрунзе предложил отложить создание Советского Союза до второго съезда. Все согласились, но впоследствии решения об образовании СССР не принимали. А Михаил Калинин ставил на голосование предложение Фрунзе об отсрочке создания СССР. Инициативу поддержали единогласно. Фата Моргана. Итак, что мы видим исходя из событий того съезда? Декларация и союзный договор были утверждены только в основе. Этот документ нужно было передать на дополнительную разработку ЦИКом Союзных Республик. Произошло это? Нет. То, что приняли делегаты с легкой руки Фрунзе, в дальнейшем так и не реализовали. Блин, я только хотел придраться до этих народных депутатов, делегатов. Что это вообще за басота? Кто их избирал? Кого они представляют? А оказывается, все делать даже не надо, потому что они ничего так и не нарешали. Даже юридических оснований для создания чего вообще даже не надо. Так а что туди возвращать? То, что так и не создалось? Игорь Чубайс. Вот вы говорите о том, что распад СССР был незаконен, нарушена Конституция. На самом деле Конституция никогда не действовала. Это мифология. Не было даже договора о создании СССР, потому что он не был подписан создателями этого государства. Ленин решил, что Красная Армия стоит в Беларуси, в Украине и в Закавказии. Какого черта они будут подписывать? И так все сойдет. И на первом съезде Совета в СССР был принят договор о создании СССР. Было принято решение в общих чертах. И нужно его доработать и совершенствовать. Но он не был подписан. А на втором съезде совета вообще об этом речь не шла. То есть абсолютно нелегитимное государство. Окей, все, с Советским Союзом разобралось. Давайте сверху сразу так еще раз начнем. Значит, Российская Федерация незаконна, Советский Союз незаконный. Так куда мы туди возвращаемся? В Российскую империю, так называлось тудишнее государственное образование, да? Оно хотя бы законное? Кто его законы? По каким законам? Если экстраполировать эту логику, то и создание СССР было нелегитимным, а Советская Россия нелегитимно вышла из состава Российской империи. Решение о распуске империи должен был принимать тот, кто ее создавал, император Всероссийский. Но проблема в том, что императором Петр I тоже стал нелегитимно, потому как никакой процедуры превращения Московского царства в Российскую империю не было. Стало быть, он просто московский царь. Ну вот захотел Петро I стать императором. Сам захотел, сам себя таким назвал и стал. Вершина законності. Да, ну от захоче Путін ще стати чемпіоном міра по футболу. От сам себе таким назве. І все, футбол тепер хоч закривай. Так що, ну ніякої імперії не существувало. Отказуємося іще далі, куди-то туди, до царів. З царями там взагалі як дела. У них всі документи в ажурі? Спешно созванный собор избрал царем молодого Михаила Федоровича. Надо ли говорить, что к процедуре голосования, к формированию списка кандидатов и другим процедурам имелись серьезнейшие вопросы. И не случайно многие передовые и прогрессивные страны, вроде Польши, считали долгое время Романовых нелегитимной династией. Сын нелегитимного Михаила, Алексей, совершил нелегитимный вооруженный захват Украины. А его сын, Петр Алексеевич, нелегитимно провозгласил себя императором и провел множество захватнических войн, нелегитимных реформ, о которых подробно говорить не будем. То є, кому комуну не царям розказувати что то там про законності, легітимність? Самі царі откуда вообще взялись? Ну хто їм такими будь-розрішив на основанні якого закону? Кто был первым русским царем? 25 января 1547 года на Руси состоялось первое венчание на царство. Титул получил 16-летний Иван IV Грозный. До правления Ивана Грозного на Руси титулом царь именовали только ханов Золотой Орды римских и византийских императоров. Тогда как русские правители носили титул великого князя. И на княжение назначались ордой и церковным обрядом настолования. 13 декабря 1546 года Иван Васильевич высказал митрополиту Макарию намерение жениться. Но перед этим митрополит предложил юному правителю венчаться на царство. Охренеть, чувак, вот такие шкеты еще по сути, в якого там еще женилка толком не выросла, решил жениться. Пришел с этим до батюшки, до своего, ну, по сути, подлегло, а то и говорит, та не, ну так нельзя. А давай мы тебе в приданы, как бы, давай, как царя тебе женим, да? Ну все, ты царь. Капец, яка законная процедура. Так что не откатаемся дальше, до княжества московского. Но там даже говорить ему про что. Но само образование Московского княжества полностью нелегитимно, так как была нарушена процедура выхода из Великого княжества Владимирского, которая, в свою очередь, нелегитимно вышла из состава Киевской Руси. Так это что, нам назад вот это все забрать? А нам надо? Не, не, не. Может, кому можем кому-то отдать, никому не на кому. -то. Да это Рюрик, кто вообще какой-то интурист. Забудьте. Хотя, в принципе, я не знаю, там, смотрите, там на болотах насрано. Никто не хочет пить вот это все суби забрать. И тут пришли следующие интуристы. Татаро-монголы. После нелегитимного монгольского завоевания, которое монголы провели, нагло поправ все нормы международного права, ярлыки на Великое княжение выдавались в Орде. Понятно, что выдача ярлыков была нелегитимной, и все Великие князья тоже были нелегитимны. Короче, я так смотрю, кроме Руси, якую историки позже назвали Киевской Русью, никаких других легитимных государственных образований на этой части планеты вообще не было. Я знаю, там історики мене поправят і назвуть в качество легітимних господарствовань і ще Велике Князівство Литовське і Річ Посполиту. Спорити з ними не буду. Скажу только, що для них усіх Москва все время была була якоюсь далекої, мутной, непонятной нелегитимной в государственном плане за границей, либо тупо периферией. Поэтому мы один раз можем, конечно, закрыть глаза на вот это все и отправить их нахрен домой, в родную гавань, в Золотую Орду, и нехай там в улан уже сами решают такому князю давать право на княжество. И нехай с ними потом сами разбираются, когда они законную дань опять незаконно разворуют. Мы, кстати говоря, тоже были под их оккупацией. Нам не понравилось, мы возвращаться туда не собираемся. І взагалі яку окупацію не збираємося, бо нам всі окупанти на одне лицо. А ці, якщо ну, не знають, куди себе приткнуть, ну, можуть просто тупо сходити нахрен. І як вони цей свій нахрен назовуть, там тупо не цікаво. Ми вам компанію там оставлять не збираємося.